Привет, друзья! Сегодня прекрасное средство от школы долголетия для того, чтобы ваш кашель ушел куда-то в другое место. Если он нас долго мучил, это и мокрый кашель, и сухой кашель, и лающий кашель. Выпейте такого средства 1-2 стакана, и действительно вся эта гадость вас покинет, которая мешала вам и дышать, и ночью спать. И даже после еды иногда рвотный рефлекс вызывало. Вот такой кашель есть серьезный. И он иногда долго-долго не проходит. Итак, слушайте, запоминайте и делайте. Берете кастрюльку, лучше эмалированную. Набираете туда 1,5 стакана воды. Добавляете туда 3 больших лаврушки. Если они маленькие, значит положите 6. Добавьте туда 3-5 грамм имбиря, перед этим мелко его порежьте. Поставьте все это на медленный огонь. Это у вас закипает и кипит 4 минуты. Затем отставляйте в сторону, накрывайте крышкой, укутывайте полотенцем. Настаивается это у вас 10 минут. Процеживайте, добавляете 1 ложку меда столовую и 3/4 лимона с кожурой. Но это можно потереть через терочку мелкую и туда положить. Как принимать? Покушали, полчаса прошло, пару глоточков теплого средства выпили. И так 2-3 раза в день. И обязательно это средство выпейте на ночь. Действительно, у вас очень быстро кашель уйдет. До новых встреч, друзья! С вами был Александр Жеников. Ставьте нравится под видео, подписывайтесь на наш канал. Для того, чтобы первым получить информацию о здоровье и долголетии. Всем доброго, друзья. Будьте здоровы и живите долго вы и ваши родные, близкие.